В России утверждают, что вертолет диктатора Владимира Путина якобы попал под атаку дронов в Курской области и был в самом ее эпицентре. Об этом сообщает РБК Украина со ссылкой на заявление российского военного, командира части ПВО Юрия Дашкина. По его словам, с 20 по 22 мая РФ якобы подверглась массированной атаке дронов, а российское ПВО уничтожило аж 1170 беспилотников. Командир заявил, что во время пребывания Путина в Курской области была беспрецедентная атака и ПВО сбило 46 дронов. Обращая внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой, обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента, сказал российский командир. Российский военный заявил, что вертолет Путина был практически в эпицентре отражения массированного удара противника. Напомним, 21 мая Кремль сообщил, что диктатор Путин якобы побывал в Курской области. В России утверждают, что Путин посетил Курск и Курчатов, который находится менее чем в 100 километрах от границы с Украиной. Россияне также утверждают, что диктатор якобы посетил строящуюся Курскую АЭС-2. Но фактически ни Кремль, ни российские СМИ не предоставили доказательств поездки Путина в Курскую область.